Більшість депутатів підтримали бюджет. Всі сходилися на думці, що бюджет, хоч і не досконалий, але його все одно потрібно приймати. Моя одна думка, давайте все-таки його затвердимо, тому що доходну частину ми не збільшимо. Ті, хто заробляє гроші, ти прекрасно розуміє сьогодні, як збільшити податкове навантаження. Нія. Сьогодні ми на межі, що приватний бізнес, хай там десь якісь корективи можна щось вносити. А підприємства, які на загальній системі податкування, то вони сьогодні зажають його тут, а може навіть навіть і вище. Тому я думаю, що давайте проголосуємо цей бюджет, а далі в процесі так як завжди ми його будемо коригувати. Єдиний, хто голосував проти, депутат Володимир Коржов. На його думку, народні обранці не розуміють, за що саме голосують. Кожен раз, коли ми приймаємо бюджет, то чому ми його приймаємо тобто аврально та -то екстреному на пацієнт. мене, наприклад, не зовсім понятно. Я розумію, що там чекали там контрольні цифри Мінфіна. Но нам контрольные цифры Минфина мешали обсудить те вопросы, которые он сегодня даже поднимали? Большинство тех вопросов, которые поднимались, можно было решить еще до сессии. Даже депутатских слуханиях можно было провести. Если на пятницу были готовы проект бюджета для коллегии, то почему не провели депутатские слухания? Почему в течение вот этого практически полгода мы не собрались и не обсудили вопросы, которые касаются бюджета? Каждую строчку, которая в бюджете, можно было обсудить, можно было и найти, и изыскать насчет чего наполнить бюджет, и изыскать за счет чего можно было что-то сократить. И когда мы сейчас смотрим на эту строчку и кратко по каждой строчке пробегаемся, то я думаю, что практически 100% депутатов до конца не понимают, за что мы голосуем. На чем мы можем сэкономить? Если вы говорите про надходжение, про инвестиции, то давайте смотрите про вытраты. Давайте думать, как их сократить, на чем мы можем сэкономить то, что в течение вот этой каденции, вот этого бюджетного года, что прошло, было много предложений по сокращению, по оптимизации структуры, то можно было сэкономить, на то можно было сэкономить. Мы сегодня за 10 минут дал, раздав этот бюджет перед сессией, мы хотим его принять. Я считаю, что это не то, что неправильно, это вообще, как -то, ну не знаю, выпадает. Это что, рядовой вопрос, что? Это не рядовой вопрос. И к этому вопросу нужно готовиться и очень хорошо готовиться. Мы принимаем бюджет на целый год. Да, было там, не было контрольных цифр. Ну и что, что их не было? А что, других вопросов, которые не связаны с контрольными цифрами, у нас не было, есть. И у тех, которые сейчас задают депутаты, об этом говорит, что можно подрезать до того. Не на сессии, а перед сессией. В рабочем порядке, в комиссиях, на депутатских слухах и готовятся к этому вопросу. А так получается, вынесли, давайте принимать. Я считаю, что нельзя так принимать. Міський голова критику на свою адресу звичайно не сприйняв. Все, що робиться в місці, воно робиться не так зі сторони. Всі, що йдуть тут отак, не, не в новий. Хто мішав сюди? Звернувся до галіни органів, депутату любому так далі. Які у вас є пропозиції, які ці? Да, сьогодні контрольні цифри грають велику роль. Тому що коли ми на прийшли, і якби нам не дали 4 мільйона 800 дотацій, ми б сьогодні взагалі не знали, що робити з вами. І розводили руками. Друге, там завжди обговорюються, завжди відкриті цих питань. Для чого це ставить таке питання? Ми закрилися і коловально рішаємо ці питання. Не всіх абсолютно бажаючих запрошували. Хто хотів, пішов, взяв інформацію і так далі. Друге, що ми вдосконалюємо структуру і так далі. Те, що ми зробили, об'єднали відділу. Те, що ми зробили із школою мистецтв і так далі. Сьогодні оптимізація в одному. Давайте ставимо одному міського голову якого брати? А всі виставіха розвідуються. Тоді в нас буде хороший бюджет. Це позиція. Я вважаю таким чином. Де ж відкритіше робиться це все? Я не розумію цього питання. І не сприймається. І сприймається просто інші, інші якісь претензії. Абсолютно. Після сесії ми попросили прокоментувати Володимира Коржова свою позицію щодо бюджету. Володимир Леонідович, чому ви голосували проти прийняття бюджету? Ну, думаю, объяснение очень простое. Я думаю, что бюджет – это не такой простой документ, или не такой легкий, и, как сказать, нельзя принимать бюджет просто за 15 минут и слегка ознакомившись с текстом самого документа. Если на Верховном Совете есть какая-то там коалиция, которая имеет подавляющее большинство, и они этот бюджет готовили и знают каждую цифру, то в городском бюджете, который городской бюджет принимался, я уверен, что 99% депутатов, которые голосовали, не знают цифры, которые заложены в этом бюджете. По крайней мере, я считаю, что да, там законодательном, на законодательном уровне определено, что перед принятием бюджета должны проводиться обязательно порядке громадские слухания. Но это никогда не проводилось, и я думаю, что в ближайшее время Вряд ли будет проводиться. Хотя я считаю, что это очень весомый такой инструмент для того, чтобы люди знали, по какому бюджету мы живем. То есть нужно проводить громадские слух а не для того, чтобы отчитаться, а для того, чтобы люди знали, как, каково состояние финансового, финансового состояния в городе. То есть ли вас... у нас деньги в городе? Это первое. И на все ли у нас эти деньги есть? Это второе. А третье. Наверное, самое главное, за счет чего эти деньги мы получим, за счет чего мы хотим их получить. Мэр города говорил, что у депутатов есть возможность уточнять бюджет каждую сессию. Понимаете, что, что значит уточнение бюджета? Уточнение бюджета, когда с одной статьи перекидываются на другую статью. Или когда принимается субвенция, которая приходит с государства. Вот это и есть уточнение бюджета. Если вот на, как вы себе представляете, на начало года, сейчас вот мы приняли бюджет, и вот мы говорим, что там на содержание аппарата какая-то сумма денег. Вы что, думаете, что кто-то в течение года ее будет сокращать? Я думаю, нет. Никто ее сокращать не будет. И пересматривать ее тоже не будет. То есть есть такие вещи, которые нужно уточнять, сокращать и кстати, формировать до принятия бюджета. Вот мы хотим, например, чтобы город развивался. Это того, чтобы город развивался, должен быть бюджет розвитка. Бюджета розвитка у нас в этом году не будет. Потому что большая часть бюджета розвитка будет съедена. На зарплату, на всякие другие нужды. То, что мы хотим, чтобы освещалось, дороги там освещали, там делались, дор ремонтировались дороги там, или занимались там, парком. Этого не будет. На ваш взгляд, почему депутаты голосовали за бюджет проедания? Потому что, как вот все время приводится к тому, что без бюджета нам жить нельзя. Но мы четыре месяца жили без бюджета. Плохо мы жили? Да, где-то плохо жили. Но я думаю, что если бы мы еще там пару дней пожили бы без бюджета, ничего бы не произошло. Это первое. А второе, я хочу сказать, что бюджет, вот эти цифры, про которые мы говорим, они приблизительно понятны. И они известны еще были на начало года, на начало января. И в феврале точно уже все ориентировались, сколько будет выделено по Министерству финансов на защищенные там статьи бюджета. То есть есть там два кошика. Первый кошек это то, что защищенная статьи Второй кошек то, что зарабатывается городом. Бюджет розводка. То есть, вот, а мы вот смотрим, например, бюджет. Органы МСУ самоврядования. контрольная цифра на 2010 год. 2000, 2 миллиона 101 тысяча 600. 000. Разрахунок финансового управления на утримание МСУ самоврядования. 4 миллиона 442 тысячи 400. Это много, мало? Так если контрольная цифры 2 миллиона, а мы хотим 4, то 1 995 тысяч мы должны еще это взять. Это с бюджета розыска. То, о чем мы сами вами говорили. Понимаете? И так по многим другим статьям. То есть мы изначально сами себе говорим, что знаете, что мы развиваться, если будем, то будем развиваться в сторону выплаты зарплат, энергоносителей и так далее. Я не хочу сказать, что это правильно эта цифра или неправильно. Но считаю, что эту цифру нужно обсуждать. Нужно думать, может быть, стоило бы объединить управление. Такие-то с такими-то. Сократилось бы руководящий состав, уменьшилось бы количество людей. Да, увеличилась бы нагрузка на этих людей, но мы бы сэкономили деньги, которые могли бы пустить на что-то другое, не на зарплату. Возможно, еще другим каким-то путем пойти. Есть службы, которые, может быть, нужно было бы пересмотреть их численный состав, их функциональные там, обязанности и так далее. Но мы этого не делали. Понимаете, не делали так же, как по развитию бюджета розвитку. Есть куча моментов, которые мы на сегодняшний день не решили. Мы не знаем, как брать плату за аренду земли, в стройно пристроенных помещениях. Мы эту проблему так и не решили. И много другие проблемы, которые просто, ну, просто не решаем. Почему? Ну вот просто потом. Потом я считаю, что самая большая беда, вот почему я голосовал против. Потому что я считаю, что голосовать нужно за то, в чем ты уверен. Если каждая цифра, которая здесь написана, я знаю, откуда она и куда она пойдет, я за это буду голосовать. А если я не знаю, что такое там 4 миллиона туда-то, 2 миллиона туда-то, 800 тысяч туда-то, я за это не могу голосовать. И этого мне никто не рассказал. И вопросов я не мог задать. И уточнить тоже я не мог. Понимаете? А если депутаты голосуют за это, ну я считаю, что тогда. Или они четко знают это, почему? куда пойдут эти деньги, откуда они возьмутся. Или им все равно. Скорее всего, что второе. Просто все равно. Потому что они пришли сюда, наверное, не для того, чтобы решать бюджет, там, проблемы бюджета, а какие-то свои, чаще всего, интересы.